Можно ли описать мир без слова или мысли? Давайте попробуем. Описывается ли сейчас этот мир без слова, без мыслей? Нет. Это не означает, что без описания мира мира не существует. Есть мир, который есть до слова. И этим миром являюсь я. Я то, что воспринимает любое слово или мысль. Но мир без слова и без мыслей описать невозможно.